Здравствуйте, уважаемые зрители нашего канала, представляющего керамические горелки для газового камина, производимые в Голландии и присутствующие уже более 5 лет на рынке России и Евразийского экономического союза. Сейчас вы видите газовый камин с керамической горелкой Melifair, установленный в нашей шоурум в городе Helo в провинции Северная Голландия. Этому камину уже более 10 лет. Сегодня хотим обратить ваше внимание на одно важное качество наших горелок, а именно на пламя, возникающее при сгорании газового топлива. Обратите внимание, что цвет пламени желто-оранжевого цвета, точно такого же, как пламя при горении обычной древесины. Это выглядит значительно натуральнее, чем у горелок наших конкурентов. Если вы хотите газовый камин, при взгляде на который никто не поймет, что он газовый, наши горелки как раз то, что вам нужно. Ну и, конечно, надежность и простота управления. Наши горелки не имеют себе равных на рынке. Кроме всего этого, мы предлагаем каждому покупателю 10-летнюю гарантию на наши продукты. Здесь вы видите комплект нашей горелки, предназначенный для переоборудования обычного дровяного камина в газовый. Вы покупаете такой комплект, ставите в топку, подсоединяете газ, и у вас вместо дровяного камина уже газовый. Такие горелки мы поставляем с ручным и дистанционным управлением. То, что вы сейчас видите на экране, это так называемые тлеющие угли. Материал, который мы можем поставить вам вместе с горелкой, и уложив его на поверхности горелки под комплектом керамических дров, например, вы получите полную картину погоревших поленьев. То есть сверху у вас будут как бы горящие керамические дрова, а под ними вот такие тлеющие красным огнем угли. Ну и здесь вы видите сборку нашей горелки размером 1 на 40 сантиметров. Горелка собирается на нашем предприятии для испытаний перед отправкой заказчику. Спасибо, что были с нами сегодня. Спасибо за ваше внимание. Всего хорошего и до новой встречи. До свидания.